Здорово, братва, с вами Влад, вы на канале Computer Assembly. И сегодня все как вы любите, самая доступная, бюджетная игровая механика. От компании Hator, это Starfall. Она уже продается активно в Украине, уже очень много отзывов по этой клавиатурке. Стоимость ее 900 гривен или 2400 рублей или 30 баксов. То есть в районе 30 баксов, есть даже и дешевле цена. Я ссылочки на маркетплейсы оставлю в описании, вы сможете зайти посмотреть там актуальную цену на тот момент, когда смотрите ролик. И почитать как раз все отзывы об этой клавиатурке. В этом видеоролике будет полный обзор. Мы с вами сейчас ее пообозреваем, покрутим, поклацаем. Будет честный отзыв об использовании. Я уже недельку играю на этой клавиатурке и расскажу, как она мне. И плюс мы поотвечаем на негативные отзывы, которые есть по этой клавиатурке. Она как бы доступная, понимаете, ее хорошо продают активно, и поэтому появляется куча отзывов, как бы позитивные и негативные. И будем как раз это по ходу дела все разбирать и комментировать, и перепроверять, так сказать, в этом ролике. Она идет, кстати, двумя моделями. Это есть на синих свечах, есть на красных свечах. Я в этом ролике тоже про это вам расскажу. Какую лучше подобрать для вас, тоже я об этом расскажу. Поэтому смотрите ролик до конца, будет максимально интересно. Погнали! Если вы хотите поиграть во что-то кроме Warzone и PUBG, то рекомендую вам покупать игры в моем личном магазине Assembly Games. Здесь есть все новинки и хиты по очень низким ценам. В разделе ключей вы можете купить лицензионные игры в несколько раз дешевле, чем в Steam, с рандомом или без. В разделе с аккаунтами крутые тайтлы вообще стоят по 10-20 рублей. А если вы не знаете во что поиграть, то можете испытать свою удачу в рандомных кейсах. Там всегда выпадают игры, которые стоят дороже, чем сам кейс. И самое важное, вы получаете от меня подарок за любую покупку в моем магазине. Добавляйте себе в закладки магазин Assembly Games и затаривайтесь играми только там, сэкономив кучу денег. Ссылка будет в описании под видео. В комплекте поставки входит мануал с гарантийным талоном и ключик для того, чтобы снимать сами кейкапы. Сама клавиатура. Какого-то вау-эффекта сразу после того, как я его взял в руки, у меня не образовалось. То есть она вполне себе максимально стандартная. Это форм-фактор Skeleton. Все как мне нравится. Нравится он мне из-за того, что я могу легко это все почистить. То есть с помощью ключика быстренько снять. Вы перед этим себе, конечно же, сфотографируете клавиатуру, чтобы запомнить, где какие кейкапы стояли. Но тем не менее, вы можете ее классно почистить. То есть снять все кейкапы и хорошенько прочистить. Есть здесь степень защиты, то есть влага и пыли защиты IP. Но лучше на нее не проливать, потому что все-таки вот есть тут под свечами отверстие. И если что-то разольетесь, то вода может стекти, но если это много жидкости, она может прям туда залиться вовнутрь. Это у нас скелетон. Еще раз повторюсь, какого-то вау-эффекта нету, но тем не менее сделано качественно. И материалы здесь разные. Здесь идет толстая пластина металлическая, на которой, собственно, и держатся все переключатели, кейкапы. И она одета, эта пластина, вместе с платой, вот такой вот короб с пластиковый. Сам пластиковый короб идет. Есть здесь кабель, он идет 1,8 метра, очень мягкий, мне очень понравился. Видите, в нем нету никакого эффекта памяти, он полностью разровняется сразу. Ферритовое кольцо, позолоченный коннектор, как бы стяжечка, да, если укоротить, если вам максимально длинная, кабель, очень прикольно. Здесь понравилось сразу в этой клавиатурке, кстати, вот из практичного, это вот шахта. Я думаю, как раз дизайнеру, разработчику нужно дать премию дополнительную и пивка купить, потому что очень удобно вот эта шахта направления самого кабеля. Я использовал, вторая клавиатура у меня HyperX Alloy, в которой Type-C выходит вот здесь справа, и это максимально удобно из-за того, что я, допустим, на стримах юзаю у себя Stream Deck. И, соответственно, хочу, чтобы этот Stream Deck у меня стоял по центру. И, соответственно, кабель спереди, он уже будет мешать. А здесь он справа, в принципе, вы можете вывести слева, как вам удобно. У меня просто компьютер стоит справа, он сразу здесь рядом. И поэтому лучше всего, когда кабель выходит вот как раз справа. Это максимально вот удобно для меня. Мне это вот понравилось, честно. То есть вот эту вот пятерочку можно поставить. Ну, тут вы можете регулировать или спереди, или слева его поставить. Как бы я просто сам... Stream Deck у меня стоит рядом, я читаю с него чат на стриме, мне вот максимально удобно, я постоянно его подвигаю. Ну, соответственно, клавиатурка как раз может себе это позволить. Ну и с обратной стороны есть ножки, видите, антискользящие, но они тоже небольшие, я не сказал, что они какие-то крупные. Есть как раз стоечки, если вам нужно приподнять клавиатуру. Ну, здесь не прорезинены эти стоечки. Поэтому, в принципе, она-то держится нормально, но...
она едет, как бы. Есть в ней такое. То есть пожалели здесь дополнительные резинки на вот эти стоечки. Ну, хотя я юзаю без стоечек, вы сами знаете, в принципе. Я сильно руку не загибаю, и поэтому мне максимально удобно так ее юзать. Что касательно вот самой клавиатурки, в принципе, тест на скручивание отличный. Она никак не хрустит. Я не знаю, кто-то, конечно, делает и проверяет, но тем не менее качество сборки здесь отличное. Касательно самих кейкапов, здесь 104 клавиши. Вот сразу покажу они. Это двойное литье. Визуально выглядит как ПБТ пластик, вот честно. Ну вот просто по ощущениям. Он, во-первых, ПБТ он, ну то есть матовый больше, идет и крупное зерно в нем такое. Вот здесь больше похоже к этому. Но эта бюджетная клавиатура вряд ли здесь будет. ПБТ это обычный ABS пластик, просто он такой неплохого качества здесь сделанный. Двойное литье, и видите, основные символы они вот с гравировочкой, а дополнительные символы индокрашены. То есть это те дополнительные символы, которые будут работать через FN. Сами они. То есть вот из основных они будут подсвечиваны. Я вам покажу сейчас подсветочку. А вот дополнительные, то есть M-ки, это сохранение подсветки. Сейчас вам покажу ее дополнительное меню. Оно просто покрашено. То есть как-то так. Здесь что еще хочется отметить по поводу самих свечей, переключателей. Здесь в моем случае стоят красные, Opton Red. Есть Opton Blue на таких клавиатурах. Я больше разницу, что лучше, что хуже, вам расскажу в игровом процессе. Там как раз передам свои тактильные ощущения, потому что нету такого. То есть нет, они не отличаются в плане того, что красный лучше, синий хуже. Нет, все отличается по тактильным ощущениям. Это я в игровом блоке сейчас вам расскажу по поводу свечей. Но в моем случае здесь стоят красные. Они на 50 миллионов нажатия. Сразу хочу отметить, что здесь ну, вообще в красных свечах граммовка нажатия 45 грамм в среднем, да, то здесь, так как это свечи начального уровня, то есть это начального уровня свечи, можно сказать, хотя по качеству оно не уступает там другим конкурентам своим, здесь граммовка нажатия около 50 грамм, где-то 50 грамм, полный ход 4 миллиметра, срабатывает оно на 2,2, хотя ну, в сравнении с более дорогими клавиатурами, которые используются хотя бы в той же самой Alloy, которые я использую, там HyperX Red, там уже ход на срабатывание идет в красных свечах 1,8. И в среднем идет в Cherry тоже 1,8. Здесь он идет 2,2. 5 миллисекундов отклика, собственно, у клавиатурки, 1000 Гц частота проца. И вес клавиатурки самой килограмм, то есть она достаточно увесистая, то есть рука хорошо вот чувствуется. Дополнительный наумпад, это вот полноразмерная клавиатурка. И в целом, в принципе, все. Что еще хочется отметить? По самым звукам хочется вот показать вам стабилизаторы. Здесь они достаточно тоже нормальные, не сильно гремят. Тут в отличие от других бюджетных клавиатур, то даже той же самой Alloy, которую я вам показывал, там стабилизаторы просто ужаснейшие, они просто так гремят. То здесь на самом-то деле нормально все работает. Отчасти они даже вон смазанные, чуть-чуть видно, видите, блестит. Смазочка у них на самих этих стабилизаторах, и они в принципе ровненько работают. Ну, сам, видите, сам механизм, он в принципе стандартный стабилизаторов. И при нажатии клавиш они сильно и ходят. То есть вы видите, особо у нее, ну, я конечно на весу это показываю, не особо то и видно, но хочется поближе вам показать, что ну, сама клавиша она не сильно болтается. Сам пробел не сильно болтается. То же самое за Enter, хотя вот у меня он чуть-чуть выгнутый как-то вверх кажется. Вот вам видно это на камерку. Я его выровнял. Может это дизайн просто такой вот лодочки. Хотя Backspace, видите, ровненько стоит. Но и сами стабилизаторы вот на шифте и на Enter достаточно неплохие. То есть, как для бюджетного варианта, я бы сказал бы даже идеальны. Что здесь из основного игрового? Да? Во-первых, широкий Shift, ну, стандартная раскладка, широкий Shift, широкий Enter, и справа тоже Shift, широкий F-ки, напротив цифр идут все ровненько, четенько здесь. Есть игровой режим дополнительно через FN Windows, блокируется клавиша Windows. Также само через FN вы сможете выставить дополнительные настройки, это вот полностью мультимедиа меню от F1 до F12, плюс регулировка подсветки, я сейчас тоже вам покажу, у нас здесь есть несколько режимов, здесь LED подсветка, это не RGB, а LED, каждая линия светится определенным своим цветом, и плюс есть еще несколько вариаций анимации, это тоже вам покажу, и дополнительно вот от 1 до 0, то есть до 8 вы сможете установить свои различные режимы подсветки в плане того, что там настроить яркость и настроить скорость движения волны и, соответственно, сохранить в эти режимы, то есть вы можете
можете дополнительно это сделать. В целом все. Давайте послушаем сами свечи. По звучанию, в принципе, я разницы между какими-то там Cherry или тем же самыми HyperX или Каилами, Редами абсолютно не заметил. Как по мне, оно звучит все одинаково. То есть все красные свечи, в принципе, плюс-минус приблизительно одинаково звучат. Так что тут по звучанию не к чему придраться. То есть все тихо и неплохо работает, как для красных свечей. Что касательно подсветки, она здесь более-менее статическая, то есть LED подсветка. Статическая в плане того, что здесь каждый ряд светится своим определенным цветом. То есть верхний красное, синее, зеленое, фиолетовое, розовое и желтое. Вы видите? И они, в принципе, и светятся такими цветами. Можно здесь менять различные варианты подсветки, но цвета все остаются те же, то есть все так же будет светиться определенная линия своим цветом, то есть, но вы здесь можете различные подсветочки здесь выбирать, и видосов я видел, несколько видосов даже наснимали по поводу этой подсветки, так что вы тут подсветку можете себе выбрать. Из основного, что хочется отметить, сейчас давайте статическое переключу, то, что подсветка сама не яркая, в плане того, что вот вам сейчас она, конечно, ярко бьет, но на самом-то деле она мягкая, очень мягкая, классная, на стол она проецирует, ну не сильно, вы видите, я вот сантиметров 5 подвинул вверх и уже не видно никак. Ну и в принципе здесь, видите, на долоне не отсвечивает скелетон никак, поэтому то есть раздражать она как-то светить сильно вам не будет. Что хочется еще отметить по поводу вот основных клавиш, вы видите, что кириллица все-таки чуть-чуть плоховастенько видно наполовину, такое ощущение, вот половина букв закрыта, то есть пол буквы, даже самое пол буквы N, как-то на камеру она, конечно, передает намного ярче, но тем не менее вот вторая половина, нижняя буква кириллицы, она чуть не видна, так в тени, мне кажется. Но основные, те, что английские, прям вот классно все светится, очень красиво даже. По подсветочке все приятно. В игровом процессе моя теория подтвердилась, и на этой клавиатурке легче мне было играть. Почему? Сейчас по порядку за все вам расскажу. Так получилось, что я уже третью клавиатуру подряд, третий видос подряд снимаю с красными свечами. Правда, от разных производителей, от разных брендов, но в среднем все красные свечи идут с граммовкой 45 грамм. Это усилие нажатия ее. Это достаточно легко, то есть вы легко, почти практически не чувствуете нажатия, она вот тихо, классно опускается и не сильно гремит. Заявлено же в этих Outon Blue 45 граммовка, но реалии, мне кажется, здесь 50. А если брать синие свечи Outon Blue, то они будут даже 55. И это, как по мне, классно. И лучше взять все-таки синие свечи. Сейчас я в дальнейшем чуть расскажу. Почему классно? Потому что я считаю игровыми свечами, игровыми переключателями черные, которые идут с граммовкой 60 грамм. И чем больше грамм, тем тяжелее вам нажимать клавишу, да, чем нужно больше усилий. На самом-то деле вы в игре долбите постоянно эту клавишу, да, нажимаете со всей силы, вы же не тактильно, не четенько, не легенько нажимаете, а вы долбите прям, нажимаете сильно, прыгаете. Почему они со строя выходят? Потому что сильно вы ее нажимаете. И как раз в таких вот моментах горячих, когда вам нужно реально быстренько прыгнуть, вы сильно нажимаете, вам очень нужно ощущать тактильное ощущение нажатия клавиши. То есть не то нажатие, не тот клик, который вы услышали, а вот прям такое тяжелое глубокое нажатие. Поэтому в черных свечах 60-граммовкой это лучше ощущается, как по мне. То есть я, конечно, могу ошибаться, но можете в комментариях написать вот ваши ощущения. То есть я уже перетестил очень много механик, и как по мне вот пришел к этому. И здесь вот в принципе 50 грамм в красных свечах, в этих Outon Red, я вот ощутил это. Реально, казалось бы, 5 грамм, вот я играю постоянно на Alloy HyperX, там их свечи красные с граммовкой 45 грамм, там честных 45 грамм, они еще легче нажимаются, то ты чувствуешь, ощущаете вот эти вот прям 5-10 грамм, есть разница, то есть вы если поиграете на клавиатурке, спустя год я советую лучше поменять, чтобы подобрать что-то свое. И поэтому в красных свечах вы больше будете это ощущать. Для тех, кто, ребят, хотят впервые купить механику, да, или, допустим,
просто хотят перейти с какой-то мембранки на механику, даже не впервые, а вообще с другой, я бы советовал все-таки начать с синих свечей. Почему? Потому что, во-первых, там есть четкий, отчетливый клик. Это многим нравится, кто не использовал механику, им прям нравится классный клик. То есть какой-то разницы, разницы между красными и синими нету. То есть нету лучше, то есть красные лучше, синий хуже. Нет, все зависит от граммовки, от вот этой, которую я сказал. В синих свечах она 55 идет граммовка, и там отчетливый клик есть. Там прям специально металл об металл черкается, чтобы был клик там. Вы слышите, как нажатие на печатной машинке. То в красных свечах как раз вот этот четкий отчетливый клик убрали, для того, чтобы она была тише работала, и она тихо работает. И плюс там сделали меньше, сделали как раз усилие нажатия меньше, 45 грамм. Это тоже ощущается. Поэтому для новичков советую брать лучше синие свечи. Во-первых, вы ощутите сам кайф от этого переключания, вот этих кликов, клацания. По-первых, вам это понравится, но спустя год, конечно, вы потом будете уже менять. Но я и советую спустя год уже переходить на какие-то другие свечи, пробовать вас подбирать тактильно. Тактильно вы уже потом будете полностью все ощущать. Играл я где-то по 2 часа каждый день на этой клавиатурке в течение недели. Для себя больше каких-то тактильных ощущений я не выделил. Эффект песка, вы, кстати, всегда мне спрашиваете за него. Он здесь есть, если нажимать на край кейкапа. То есть по центру, если вы нажимаете, он четенько, классно ходит, без какого-либо трения. Эффект песка — это когда сердцевина трется об, собственно, основание этого свеча, переключателя. И поэтому, когда по центру вы нажимаете, шток опускается вниз хорошо, прям никак это не слышно. Но когда уже на край кейкапа вы нажимаете, то это ощущается и слышно. Но это при таком тактильном нажатии, когда вы плавно нажимаете, вот когда вы печатаете, это можно ощутить. А когда играете, у вас эмоции направлены на игру, вы не особо это чувствуете. Так что больше каких-то тактильных ощущений, минусов я никаких не выделил за эту недельку. Игралось все классно, никаких дабл-кликов не было, ничего у меня пока не вышло из строя. Хотя клавиатурка это еще останется у меня, я потестирую. И если будут какие-то моменты, я в комментариях вам буду отвечать. Выводы, плюсы и минусы. По ходу видео про все сказал, но быстренько сейчас сокращенно обо всем скажу, плюс мнение об использовании. Все-таки ребята не все смотрят до конца видео, проматывают для вас именно этот блок. Из минусов, какие я могу выделить? Наверное, из-за того, что я сильно, конечно, поклонник RGB подсветки, меня спустя неделю уже начало напрягать то, что каждая буква светит своим цветом определенным. Я не могу это поменять. То есть все линии светят, то есть вы видели, как я показывал, каждая линия светит определенным цветом, и это не меняется. То есть обычная LED подсветка. Хотелось бы что-то мне уже изменить, но это вкусовщина, потому что у меня все с RGB подсветкой. И комп, и подставка, наушники, клавиатура, мышки, этот стол, тот стол. Ну, я все забил RGB подсветкой, и вот мне кажется, я придираюсь к этому. То есть это вкусовщина. Но второй минус хочу определить, и тоже приходил племянник, играл у меня, то, что она все-таки скользкая, и вот эти вот ножки не сильно держат. Вот сейчас на самом коврике она скользит, и когда играешь, нервничаешь, можешь рукой дергнуть, она съедет. А тем более, вот племянник приходил, играл, он выставлял как раз вот эти ножки, они абсолютно идут без каких-либо резиночек, поэтому она еще лучше ездит. То есть вот это можно отметить минус, то что она чуть-чуть ездит. Но здесь можно проклеить другие ножки, в принципе она будет держаться нормально. Или то же самое вкусовщина, вы не сильно напрягаете и не сильно ерзаете эту клавиатуру, может вам она подойдет. Ну, то есть я для себя за эту неделю вот выделил вот эти два минуса. Больше каких-то определенных прям явных минусов я не заметил. То есть в основные плюсы, то есть в эти деньги не на что жаловаться. Да, это свечи начального уровня, я вам объяснил, какие лучше взять, там синий или красный в игровом блоке. Все-таки я на стороне того, что если вы новичок, то лучше взять синий, там отчетливый клик. Всем новым игрокам, то есть новым пользователям механической клавиатуры нравится классный клик, и поэтому они берут вот из-за хорошего клика. Здесь он тихий из-за красных свечей, и соответственно лучше всего взять синий. Я год на синих проиграл, и мне в принципе они понравились. У меня вот такой отзыв, можно так сказать. Те отзывы, которые были на маркетплейсах, вы можете зайти посмотреть, их все почитать. И было несколько отзывов, 3, того, что вышел из строя сам свич. Я с этим согласен, то, что это свечи начального уровня, они могут выходить из строя. К тому же это клавиатура самая бюджетная, ее выпускают кучу, и соответственно какой-то процент брака он присутствует. И могут выходить свечи из строя. Да? Там ребята именно писали, что W и S выходило из строя. У одного W, у второго S, у третьего тоже W. И поэтому на эту клавиатуру идет 24 месяца гарантии.
меняйте ее. То есть взяли, поменяли и все по гарантии, все абсолютно меняется. Так же самое было еще 2 негативных отзыва, там 5 было негативных отзывов из 30 комментариев, то, что не подсвечивалась буква, то есть на одном свече не работала подсветка, это тоже брак считается. Проверяйте клавиатуру сразу, то ли в магазине вы ее включили, посмотрели, то когда ли она к вам приехала, постарайтесь включить, посмотреть, чтобы она хотя бы светилась и все было в порядке. Это брак, то есть такое присутствует, и 24 месяца гарантии вы это все можете поменять. Больше я каких-то негативных минусов не нашел, ну то есть и отзывов, и минусов не нашел в интернете на нее. Если у вас есть такая клавиатурка или опыт использования, напишите, пожалуйста, в комментариях, это вот будет честный отзыв от вас, и те ребята, которые ищут, они будут вот ориентироваться по этим честным комментариям и по такому обзору. Так что пишите все это в комментариях. Также напишите в комментариях, как вы считаете, с каких свечей стоит начинать, то есть с какой клавиатуры, с какой механики стоит вот начинающему игроку, геймеру начать играть. И касательно того, что я отметил, гарантия 2 года, советую поиграться год-два и поменять механику, попробовать другие свечи, чтобы вы выбрали что-то тактильное для себя. Вот. Механическая клавиатура — это не мембранка, которая вам может там 5 лет или 6 лет вы на ней будете мучиться играть. Вы уже перешли на новый уровень, и уже вы будете пробовать и искать свое тактильное ощущение, потому что оно действительно чувствуется. Вы уже в игровом процессе, это действительно с опытом к вам все приходит. Поэтому пользуйтесь. Клавиатурка классная, я ей ставлю твердую 5, все отлично. В эти деньги она абсолютно стоит своих денег, не придраться. Касательно того, что будет ли она продаваться в России, да, она будет продаваться в России. Они еще планировали зайти еще в 2020 году, но из-за этого коронавируса и, соответственно, вот этих дел Россия-Украина, понимаете, ничего не получается. Сейчас все стабилизируется, и у них номер 1 рынок — это Россия. То есть с Украины хотят перейти и торговать так же самое в России. Я оставлю ссылочки в описании на официальный сайт. Заходите, пробуйте, оставляйте там заявки. Может быстрее этот процесс ускорится, или может быть вам отправят действительно эту клавиатуру сразу к вам. Поэтому ссылочку в описании я оставлю, и обязательно Hathor появится в России. Так что ждите. С вами, как всегда, был Влад. Вы на канале Computer Assembly. До встречи в новых выпусках.